требуется. Коробка. Коробочки из Икеи, которые у меня остались. Помощники. Еще один помощник. Так, первым-наперво я взяла вот такую коробочку из Икеи. Вернее, не из Икеи, из магазина. Вот. И заклеила у нее плотненько уголки. Чтобы сгладить все неровности в последующем малярным скотчем. Вот так вот все проклеила. Это у нас будущая заготовочка для нашего мини-камина. Основания у меня будут вот такие икеевские крышечки от коробочек. У меня их две. Вот это будет основание моего. А вот это будет крышечка. Вот. И я уже отметила топливо. Как расчертила. Сейчас буду писать. Вот так я вырезала топочку, оставив вот такие закрывашки. Сгибать их, чтобы в дальнейшем все это красиво заклеить. Продолжаем работу. Так, внутреннюю часть я все проклеила. Проклеила вот эти бортики, чтобы они были гладкие. Хорошо прижала. Все сделала малярным скотчем. Так, ну что, для выровнения, чтобы выровнять по крылышке, я туда вклеила картонку и приготовила уже кирпичики. Кирпичики я пока хочу расположить только внутри топки на задней стенке. Не знаю, если мне не хватит кирпичиков, у меня вот такой толстый картон. Кирпичики я не старалась делать очень ровными. Рельефность добавит, антураж, считаю. Вот. Посмотрим. Не знаю пока, буду ли я делать боковинки из кирпичиков. И думаю, что в процессе определюсь. Пока сделаем задний фон. Так, ну что, вот такой вот у нас получился камин. Я обклеила внутри кирпичики стенку. Добавила вот такие брусочки белые и тоже с кирпичиком. На них я буду размещать декор. Как-то пустовато мне показалось внутри. Распорки у меня пока стоят для того, чтобы они хорошо приклеились. Так, вот сюда я тоже решила добавить кирпичики. Эта часть мне нужна для того, чтобы здесь тоже размещать новогодний декор. Возможно, какие-то игрушки елочные здесь будут, либо еще что-то. Вот здесь проклеила тоже кирпичики сбоку для декора. Ну, весь камин я обклеивать кирпичиками не буду. Я не хочу этого делать. Мне и так нравится. Вот. Значит, смотрите, приклеила я на крышечку внизу камин, там у меня еще подставочка пока стоит, и приклеила вверху крышечку, вот эта вот крышка от икеевских коробочек. Вот эту я, правда, уменьшила крышечку, она у меня была такая же большая, как нижняя, но я ее обрезала и немножечко уменьшила, приклеила бортик, чтобы она немножечко выходила сюда. Тоже здесь будут какие-то бусы или еще что-то размещаться, поэтому она чуть-чуть выходит за пределы камина, но не очень далеко. Вот такой камин получается, мини-камин наш. И что хочу сказать, клеила я все вот таким клеем, жидкие гвозди, покупала его в фикс-прайсе. Мне хватило вот одного такого пузыречка, ну вот тубы такой. Он 55 что ли рублей стоил. Вот. Коробки, ну это коробки у меня были дома, они бесплатные. Вот.
Приклеила просто верхнюю, приклеила нижнюю крышку в качестве основания, коробку сделала. Вот, то есть все обходится очень недорого. Сейчас следующий этап, будем обклеивать уже салфетками это все. И хотела еще вам что сказать. Вот таким обычным малярным скотчем, тоже 55 рублей он, по-моему, стоил. Я обклеила все уголочки, проклеила вот здесь внизу. Фокусируйся. Почему я это сделала? Вот все неровности, которые у меня были, я проклеила вот этим вот малярным скотчем. Многие, я видела на ютубе в видео, используют какие-то мастики, замазывают шпателечками все это. Ну, на мой взгляд, это все очень грязное дело, долгое все это замешивать. Я это не люблю, я человек ленивый, люблю все делать быстро и качественно и надолго. Камин мне нужен только в качестве новогодней декорации, поэтому особой прочности я в нем не преследую. Вот. Впоследствии внутри я сделаю дырочку, ну уже, наверное, когда он будет обклеен, вот где-то вот в этом месте, для того, чтобы пропустить гирлянду вовнутрь, где будет очаг. Вот. Поэтому мне такого камина достаточно, много финансов я на него тоже тратить не хочу. Поэтому вот все из подручного материала. 2 коробочки у меня ушло, одна вот на корпус, другая на кирпичики, и 2 крышечки от коробок из икеевских, вот это вот, из икеевской коллекции. Все, дальше я буду приклеивать клеем ПВА, либо как у меня клейстер я сварила, у меня нет клея ПВА, не оказалось почему-то дома. Поэтому я вот приклею и уже покажу вам готовый результат, обклеенный салфетками. Ну а дальше уже будет покраска и декор. Ну что, вот, в общем, обклеила полностью салфетками в 2 слоя со всех сторон. Пожалуй, это оказалось самым муторным занятием, самым долгим. Я не представляю, как люди обклеивают огромные камины. Вот сейчас это все полностью мокрое и отправляется на просушку.